Всем привет! Если вам нравится стиль загородного дома из натурального дерева или стены лофта из настоящего кирпича, то следующая квартира придется вам по вкусу. Здесь собственники совместили уют теплых деревянных отделок и лучшее от городских лофтов. В квартире 2 уровня. На первом кухня, гостиная с дровяным камином и брутальными кожаными диванами, а также гостевая спальня со своим санузлом. На втором этаже главная спальня вот с такой классической стильной ванной. Кстати, с видом на Воскресенскую церковь. Помимо качественной отделки и интересного дизайна, безусловным плюсом является пешая доступность до Кремля. Немногие могут этим похвастаться.